Простите, ребят, просто он планшет далеко, мне нужно если скрывать, а потом вернуться к вам. Всем привет! Да, это я. И сегодня у меня обзорчик на вот такой слайм от Slime Don't. Ну, давайте начнем. Сразу оформление. Нарисовано все маркером. Уже все стерлось. Неприятно. Почему нарисовано маркером, я не знаю. Просто вот мои личные слаймы, у них есть значок. Вот я продавала свой слайм, и там был значок. Мой значок приклеенный на коробочку. Тут все написано, все стерто, вообще непонятно. Но понятно одно, то что тут было написано Butter. Вот самое последнее сердце. Тут написано Butter. Мы проверим, Butter ли это или нет. Тут написано слайм, первое сердечко, второе Don't. Ну, короче, вообще. Все стерлось. Миллилитров тут на 125 миллилитров, но не наполнено полностью. Вот, ну, вы сами видите. То, что наполнено вот только до сотого, ну, как бы, я обычно наполняю всегда вот до краев баночки, вот так вот. Ну ладно, давайте откроем. Во-первых, баночка плотно закрыта, это уже хорошо, но в таком контейнере называется слайм. Ну, я не знаю, может что-то продается. Ну, вот такой вот он синий, он с блестками. И я сразу понимаю, когда я только сделала вот так, я поняла, что это вообще не баттер. Ну, прям вообще не баттер. Давайте вытащим. Да, ребята, это вообще не баттер. Не обманываю. Ну, посмотрите. Во-первых, он нифига не размазывается. Похоже на Кристину. На Кристину, да. На консистенцию клер. Наверное, это и есть клер. Но мне сказали не баттер. Ну, вот. Он рвется, но тянет. Ну, нормально тянется так, но в конце все равно рвется. Вот так он классно тянется. Ну, кликает классно, но тянется он так себе. Текстура у него, сейчас говорю, вообще не баттер. То есть меня обманули. Это огромное, это уже 3 минуса. Потому что на самом деле это не баттер. У нее есть свой канал у слайм, донат у этого самого магазина. Он называется Камила Джиновска, только она там снимает не про слаймы, а больше про свою жизнь. Намного больше про свою жизнь. Минимум там 1, 2, может там 3 видео было. Он кликает классно, но вот у тебя была не светлая заслан, потому что, во-первых, там обманывают людей, как вы уже поняли. И на некоторых даже не написана текстура этого слайма, потому что я видела, потому что это моя по соседскому дому соседка. И у нее на некоторых слаймах даже не написана текстура. И он так вот тянется. Ну, вот такой вот обзорчик. Я вам не советую эти слаймы, ну, потому что они плохо тянутся. Я, конечно, могу их разместить зубной пастой, но вообще это они должны быть такими, потому что продавец должен следить за всем вот этим. Ну и давайте посмотрим мой слайм, который тоже я выставила на продажу. Вот такой вот он классный, он такого серого цвета. Я не захотела никакие другие оттеночки. Я не знаю почему. Это флаффи. Я еще добавлю сюда немного пены, и он будет прям полноценным флаффи слаймом.
этого слайма я сделала неделю назад. И он вот такой у меня стал за неделю. То есть днем вообще, в принципе, ничего не изменилось. Пахнет он тоже очень вкусно. Он пахнет очень вкусно травами. Да, у меня есть такой ароматизатор. Вот, ребяточки. Такой вот у меня слайм. Он тоже стоит на продаже. Чтобы его купить, вы можете либо написать мне в комменты, либо вы можете зайти на мой инстаграм. Я думаю, все, конечно, напишут в комменты. Но в инстаграме вы обязательно должны со мной договориться, потому что так у нас ничего не получится по комментариям ютубе. Ну воточки. Такой вот у меня слайм. Он, кстати, полубаттер, полуфлаффи. Вот, ребят, ну все, с вами была Ева Кукла. Подписывайтесь на мой канал. Это был мой обзорчик на слайм Дон. И я вам, ребят, не советую, честно, покупать у этого магазина. Ну ладно, пока. Хотя вы знаете, я так подумала, давайте я вот в этот слайм, хименький слайм, я добавлю зубную пасту, и мы посмотрим, что с ним станет. Ну что ж, я погнала за кремом. Я пошутила. Так, ждите меня. Ребята, кстати, я забыла сказать еще, этот слайм мне дал в подарок вот такую вот красную глину. Так, на самом деле, она в подарок не шла, просто не было сдачи, и поэтому вместо сдачи мне дали глину. Вот, причем за 20 рублей. Да, ну ладно, так, закрываю свой слайм. И начинаем размечать этот слайм. Я надеюсь, если он будет прилипать, если что, у меня есть загустить. Поэтому, если что, мы всю эту ситуацию исправим. Я буду все это делать масочки. Потому что не хочу сжимать стол. Я добавляю по чуть-чуть. Просто если я переборщила, чтобы... Он в баночке стал таким жидким, а не на столе. Я думаю, все это размешать палочкой. В моем случае кисточкой. Ребят, я думаю, вам не интересно будет смотреть, как я это вымешиваю. Поэтому я думаю, я вымешаю и к вам вернусь. Потом, если что, мы добавим крема. Вот, ребяточки, я его размягчила. Смотрите, какой он у меня стал. Он стал очень классно тянуться. Пленку. Все стал очень мягким. Он стал намного лучше делаться в розочку. Что я еще хочу добавить крема, чтобы он был более нежный. Вот такие слаймы нужно, ребят, продавать, а не то, что было до этого. Я первый раз переборщила зубной пастой. Сейчас мы добавим крема. Я чуть-чуть добавлю, потому что крема, сам слайм очень маленький. Кстати, этот слайм пахнет грушей. Да, какой-то грушей. Ну, короче,
Так, у меня паста со вкусом клубники. Вот это пахнет грушей. Короче, у меня паста со вкусом клубники, но стал пахнуть грушей. Ладно. Мне, правда, стал пахнуть мылом, грушей, чем-то странным. Вот. Вот такой вот. Мне кажется, вот реально тут 120 миллилитров, 125. Ну прям вообще нет. Ну блин. Мой даже больше, хотя он на 70. То, мне кажется, где-то на 50. Что-то такое. Вот, ребят, ну такой вот был обзорчик. Я вам, если честно, это слайм от Slime Dome не советую. Это я просто взяла очень удачный слайм еще, наверное. Потому что другие... У нее есть Snow слайм. Так что, ну, это не Snow слайм, только там снег вообще как бы очень прям мало. Это не Snow слайм. Я не знаю, может там просто не настоящий снег. Не, ну, я имею в виду, вы поняли меня. Но это слайм только потому, что я разместила. Он вот такой вот классный. До этого... Вы видели. Сейчас я попытаюсь сделать улыбку, как Маша Зум. Не вышло. Я думаю, глину я сюда добавлять не буду. О, не получилось. Глине прилипла. И сейчас давайте посмотрим, бракованную ли нам дали глину. Потому что я надеюсь, что нет, потому что за нее заплатила 20 рублей. Вообще это с вами стоит 75. Я даже заплатила за него вообще сколько? 70. Я заплатила за него 25 рублей. Ой, мокрый какой-то. Ну ладно. Он прям засох, что ли? А, нет. О, он в какой-то воде. Класс. Мне кажется, нужно разлять. Но эта глина стоит 20 рублей. 25 рублей. Почему она такая? Ты должна быть такой. Ну, короче, вот такая глина, которая мокрая. И она классно тянется. Вообще глина не должна тянуться. Ну да, хотя бы размазываться должна. А она вот так вот. Как водичка катается. Вот. Как по воде прям. О. Ну я не знаю, как это будет воздействовать со слаймом. Я надеюсь, что хорошо. Но я не буду пока добавлять ничего в слайм. Вот. Вот в этот. Потому что мне кажется... Ну хотя давайте попробуем. Только я маленький кусочек приготовлю от этого слайма. Прям вот такой синенький кусочек того. Вот. И добавлю в него вот такой вот кусочек глины. Давайте попробуем. Интересно, что получится у нас или нет. Во-первых, он сейчас очень сильно изменит цвет этого слайма. Это уже минус. Это уже минус. Я люблю больше. Вот почему не придумали прозрачную глину для слайма? Ой. Ой. Давайте еще добавим глину. Окей.
Окей, я хочу прям баттер. Кусочек баттера прям. Не, ну цвет на самом деле очень красивый, смотрите. Это такой типа фиолетовый какой-то там. Ну, он вообще не очень равномерный. Короче, вот такой вот кусочек получается. Классный. Ну, он размазывается такой. Вот. Но я не буду все равно добавлять глину. Я вот сделаю вот так. Это нужно было для Инстаграма сделать, Ева. Ладно. И глина сейчас будет немножечко тянуться. Вот. Ну, короче, ребят, всем пока-пока. Вот такое у нас было видео. Все-таки, ребят, я вам правда не советую, потому что подарочков никаких не было. Эта глина мне досталась только по той причине, потому что у продавца не было сдачи, и он вместо сдачи сказал: а, на тебе глину. Вот. Но глина в хорошем виде, это уже хорошо. Вот. И мне сказали то, что, наверное, будет ресток. Типа, заказывайте еще, но, знаете, я думаю, что не буду. Ну, короче, с вами была Ева Кукова. Всем пока, всех люблю. И целую.